Всем большой привет! Добро пожаловать на мой канал, меня зовут Наталья, и сегодня в этом видео я хотела бы сделать такой небольшой обзор на такую вот интересную палетку от Makeup Revolution. Это палетка из серии Forever Flawless, она называется Constellation. Данную палетку я приобрела на ASOS, она стоила 10 евро, если я не ошибаюсь. Но если перевести в российские рубли, это где-то 890 рублей. Я считаю, что для палетки это совершенно недорого. Хотела бы показать, как она выглядит изнутри. Можно увидеть, какая вот эта палетка внутри. Эта палетка не для повседневных макияжей, это палетка для ярких макияжей. Данный макияж, который сейчас на мне, я сделала данной палеткой. Далее вы увидите этот процесс. Итак, давайте разберемся, что из себя представляет данная палетка. Данная палетка состоит из 18 цветов, вот таких вот ярких оттенков. На мой взгляд, очень красивая палетка, очень грамотная такая подборка цветов. В данной палетке 18 цветов, из них 11 цветов это шиммерные, а 7 цветов это, как вот указано вот здесь вот сзади на палетки, что это прессованные пигменты. И что интересно, что данный производитель утверждает, что прессованные вот эти вот пигменты, их нельзя наносить на кожу век. Здесь вот нарисован такой, здесь вот можно увидеть, нарисован такой глазик перечеркнутый. И нарисовано, что можно наносить только на лицо. Если честно, я не понимаю вот эту задумку производителя, что можно наносить на лицо вот в таких вот оттенках, таких вырви глаз оттенках. Если только это будет какой-то творческий макияж, какой-то, может быть, фэшн-макияж. Я думаю, что такие оттенки все-таки можно использовать на кожу век. Я уже вот использовала эти оттенки в данном макияже, но я думаю, что их можно использовать только с применением какой-то очень клейкой базы, типа как от Makeup Atelier, она называется Magic Primer. Эта база вообще, она практически как клей, если кто-то знаком с этой базой. Также на данной палетке есть обозначение: данная палетка не испытывалась на животных, что тоже очень приятно. Далее я хочу показать сводчи данной палетки. Они сделаны кистью и пальцем. Что можно увидеть, что эти оттенки, они плохо наносятся кистью. Они такие очень сыпучие, даже когда их набираешь на кисть из палетки, то там просто куча вот этой вот пыли цветной. Также эти оттенки плохо цепляются за кожу, если их наносить просто на голую кожу, то есть обязательно нужна какая-то база. И даже если вы нанесли на кожу, то вы можете вот так вот потереть, и оно, в принципе, прям вот просто стряхивается. Вот этот вот пигмент, он весь стряхивается. Это очень похоже на какие-то дешевые китайские тени. Также я думаю, что данные оттенки можно смешивать и с дюралайном, и использовать их в каком-то там жидком виде. Например, как делать какие-то цветные подводки, либо использовать, как делать такую цветную подложку под макияж. Также еще хочу отдельно сказать вот про этот оттенок астероид. Данный оттенок, он вообще непонятно для чего предназначен, так как кистью он наносится очень плохо, и его вообще практически не видно. Пальцем он тоже как бы наносится, его тоже не видно, но я думаю, что этот цвет, он придуман как растушевочный цвет для подтушевки, для стушевки цвета в цвет кожи. Я думаю, он предназначен для этого, и поэтому он такой полупрозрачный. Также хочу отметить, что из шиммерных оттенков тоже есть проблематичные цвета. Это вот такой вот цвет Celestial и цвет Hard. Celestial, он наносится в виде как таких просто блесток, но на палец он наносится хорошо, но на кисть он практически не набирается и наносится такими прям отдельными какими-то шлепками и блестками. А вот что могу сказать про цвет Hard, он вообще очень какой-то прям жесткий. И если его наносить на палец, он вроде бы как и наносится, но я думаю, на веко его будет проблематично нанести, так как он, во-первых, его очень тяжело набрать, во-вторых, я думаю, что он будет очень тяжело наноситься на кожу век и может даже травмировать кожу век. Но я думаю, что данный оттенок, его можно использовать как такой топовый оттенок для
разбавление каких-то, просто для украшения какого-то матового цвета поверх и поверх какой-то очень липкой базы. Остальные шиммерные цвета, которые есть в данной палетке, они хорошо наносятся как кистью, так и пальцем. Также хочу отметить, что для нанесения данных теней хорошо подходит кисть от Real Techniques из такого синтетического ворса, который предназначен для нанесения теней. Очень ее советую. Также хочу отметить, что именно шиммерные оттенки являются очень красивыми данной палетки. Они красиво наносятся, красиво смотрятся на коже век, они пигментированы, они подходят для ярких таких креативных макияжей. Я в своем макияже использовала цвет вот такой вот дуохром Нептун и вот такой вот цвет Dimension. Это такие два дуохрома, они очень красивые. Также еще хочу отметить, что вот такие вот оттенки, как Venus и Dimension, они, к сожалению, могут окрашивать кожу век. Такой вот розовый цвет. То есть после снятия данного цвета с кожи у вас остается такой тинт розовый на веках. То есть это может быть даже критично. Также в данной палетке есть оттенки, которые очень близки по своему оттенку. Это вот, например, вот такой вот Night Sky и Нептун. Если вот я сейчас наберу на палец, да, сейчас покажу. Вот, можно увидеть, что они очень похожи, только Нептун, он такой дуохромистый, а Night Sky, он более такой светлый оттенок. Также здесь есть вот таких вот два серых серебристых оттенка, таких как Cluster и Mercury, и они также выглядят похожими, только Cluster он потемнее, а Mercury он посветлее. То есть вот, хочу вам показать. Непонятно, для чего были сделаны эти два цвета, зачем нужно было в палетку вкладывать два, практически одинаковых цвета. Я думаю, что при нанесении этих цветов на кожу вы не увидите какой-то большой разницы между этими двумя цветами, хотя, может быть, в палетке они отличаются. Далее я хочу вам показать демонстрацию данной палетки на глазах, как я буду делать макияж. И после этого я хочу рассказать о своих выводах по поводу данной палетки.
Итак, подведем итоги, что же я думаю по поводу этой палетки. Если учесть, конечно, соотношение цветов, которые являются качественными, хорошими и красивыми оттенками, то это получается где-то примерно 50 на 50. Я думаю, что за 10 евро это очень хорошая палетка для креативных и фэшн-макияжей, для ярких макияжей, для вечерних макияжей. Я бы посоветовала эту палетку тем, для кого макияж является хобби, то есть попробовать какие-то яркие макияжи и не затрачивать очень много денег на палетки. Но я бы не рекомендовала данную палетку для использования именно визажистом, потому что матовые оттенки в данной палетке являются сложными и они требуют танцев с бубном. Я бы, конечно, посоветовала, если вы хотите какие-то яркие оттенки цветные, то приобретать более качественные палетки с матовыми оттенками. Также минусом данной палетки является то, что с этой палеткой невозможно сделать какие-то нейтральные повседневные макияжи, даже с учетом того, что здесь есть такие... Даже с учетом того, что здесь есть оттенки, да, которыми можно было бы сделать, но они абсолютно, они, во-первых, матовые, и они, во-вторых, очень тяжело наносятся, они осыпаются, они требуют каких-то танцев с бубном, их тяжело сделать насыщенными на коже век. А также здесь есть вот такой вот оттенок шампанского, который тоже такой не очень хороший сам по себе. И вот этот оттенок харп, который является таким медным, да, который можно было бы, да, в принципе, вот если вы рассматриваете эту палетку, можно сказать, что она пригодна для повседневного макияжа, но по факту я бы сказала, что нет. И это главный ее минус, но с учетом цены данной палетки, я считаю, что это хорошее такое приобретение. Очень меня порадовали вот эти вот шиммерные, такие яркие оттенки, красивые. Они хорошо и красиво наносятся. Хорошо носятся, не осыпаются. Я бы их порекомендовала. На данном моменте я хочу закончить свое видео. Если оно вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Пишите свои отзывы, те, у кого есть данная палетка. Пишите свои вопросы, если они у вас есть. А я вам желаю
хорошего дня, отличного настроения и всем до новых встреч и всем пока-пока.